Всем привет! С вами Паша Пауэр. Если вы еще не догадались, что это, вот, это PSP-шка. PlayStation. Ну, короче, не знаю, как это. Sony PlayStation. Это расшифровывается, что сказать. Тут уже у нас коробочка. Это будет своего рода анбоксинг. Тут нас уже ждет сама приставочка. Вот она. Вот такая. Здесь надпись PSP. Вот задняя сторона. PSP ласты. Зеркально отражается, наверное. Кнопочки довольно удобные. Все довольно хорошо нажимается. Тактиль, кнопочка. Своего рода. Конечно, разряженная. Зарядочка. Вот она. Ну, зарядка как зарядка, в принципе, нечего показывать. Первая игра. Assassin's Creed Bloodlines. Такая заставочка, там нас встречает. Да, я понял, из зеркаль. Короче, там нас встречает ассасин. Вот. Впервые у тебя появилась возможность стать мастером-ассасином на PSP торговая марка. Что это за... Хотя нет, вы не прочитайте, там оно зеркально. Хотя некоторые могут прочитать. Открой дополнительные возможности для игры через режим соединения. Link Play PSP TM и PS3. Используй особые приемы Альтаира для уничтожения противника. Вот сразу скриншотики пошли. Вот первый. С моей стороны он первый. Уходи от погони, залезай на стены и сражайся с врагами в потрясающем мире с полной свободой действий. Вот он, значит, второй. Второй самый средненький. Совершенно новая игра и сюжет приключения Альтаира продолжается эксклюзивно на PSP торговая марка. Ну, раз эксклюзивно. Если вам интересно, вот и третий скриншот. Ладно. Тут у нас есть еще одна игра, по-моему. Вот она. Это Tekken. Где-то слышал, по-моему, не Tekken, а Taken. Dark Resurrection. Как-то так-то читается. Диск немного упал там внутри. Кто станет королем железного кулака? Вот. Значит, вот такие скриншоты. Многих персонажей я уже знаю. Да, наверное, вы не успели ничего посмотреть. Я вам еще покажу. Дальше. Вот такой скриншотик. Тут тоже вроде кто-то дерется. Да, там кто-то дерется. В принципе, игра нормальная такая. Хотя в нее не играл. 1-2 плеер. 2-2. 224 КБ минимум. Ну, значит, можно еще по интернету. К сожалению, интернет у меня пока там видно. Третий скриншот. Вот такой. Там Брайан и Хуаранг. 5 на место поставлю. Вот. Сюда вот. И что мы получаем? Саму приставку. Зарядку для нее. И две игры. Ассасин и Taken. Не знаю, мне будет удобно ли писать летсплей по этой приставке. С телефона, да, секретик. Теперь уже многие догадались.
Потому что некачественное видео. Я имею в виду некачественное не в стиле, там всякое такое, жанр, в стиле графики. Графика у этого видео фигня. Сказал бы и более грубым словом, но нет. Давайте-ка я опять запихну в коробочку. Ой, я потом еще накуплю игр. Сложу их в отдельную сумочку. Кстати, у меня же они уже есть, что я могу. Но про них обзор уже следующий. Потому что я знала, что мне куда-то под... Сейчас я его запакую обратно. И нет, потому что мне родители запретили. Чтобы красивее было. Ладно, с вами был Паша Пауэр, PSP. Кстати, еще сверху не забыл показать. Зеркально, но все равно это PSP. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем удачи. Всем